Я так хотел сделать этот день особенным, Мэг. Он и так особенный. Ты здесь. И я готова. Антонио, мы готовы. Спасибо, что были терпеливы и верили в нас. А теперь женись на мне. Ребята, вы молодцы. Бенджамин Эванс, согласен ли ты? Нет. Простите, но я не могу продолжать, будто ничего не случилось. Но, Бен, я люблю тебя. Может, просто... Нет, мы не можем просто пожениться. Не сейчас. Тут нужно что-то большее. То, что нас связывает, сильнее и крепче, чем все, что способно преподнести нам жизнь. Знаешь, я никогда не говорил такого на людях, но ты меня изменила, Мэг. Научила жить, а не просто существовать. По-настоящему жить, каждую секунду. Твоя любовь что-то разбудила во мне. Заставила любить, как никогда прежде. Я перестал искать, жаждать чего-то и начал радоваться. Потому что каждый миг с тобой — счастье для меня. Ты освободила меня от страха, Мэг. Заставила поверить в любовь. И я никогда и никому не позволю отобрать у нас это. Я люблю тебя, Мэг. А теперь выходи за меня замуж. Прими это кольцо, знак моей любви и верности. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Прими это кольцо, знак моей любви и верности. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ты все, о чем я только могла мечтать. И ты ни разу меня не подвел. Твоя любовь для меня значит больше, чем все остальное на свете. Мы предназначены друг другу. И я буду любить тебя все больше и больше. С каждым днем своей жизни. Что ж, мы видели, как эти двое заключили союз любви, несмотря на все препятствия. И я говорю от лица их обоих, когда благодарю вас всех за участие в объединении Бена и Мэг в священном таинстве брака здесь и сегодня. Прошу вас встать и вместе со мной благословить их союз. Господи, услышь наши молитвы и прими наши дары Бену и Мэг. Сегодня мы соединили их узами брака.
Пусть же таинство бескорыстной любви Христовой, которую мы празднуем этим причастием, преувеличит их любовь к тебе и друг к другу. Да будет заступником нашим Христос, Господь наш. Аминь. Вы объявили о своем согласии перед Церковью. Пусть же Господь в доброте своей скрепит ваше согласие и благословит вас обоих. Что соединил Господь, никому не разъединить. Аминь. Что ж, с огромным удовольствием и облегчением объявляю вас мужем и женой. Можете поцеловать друг друга. Прими это кольцо, знак моей любви и верности. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Прими это кольцо, знак моей любви и верности. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ты все, о чем я только могла мечтать. И ты ни разу меня не подвел. Твоя любовь для меня значит больше, чем все остальное на свете. Мы предназначены друг другу. И я буду любить тебя все больше и больше с каждым днем своей жизни. Что ж, мы видели, как эти двое заключили союз любви, несмотря на все препятствия. И я говорю от лица их обоих, когда благодарю вас всех за участие в объединении Бена и Мэг в священном таинстве брака здесь и сегодня. Прошу вас встать и вместе со мной благословить их союз. Господи, услышь наши молитвы и прими наши дары Бену и Мэг. Сегодня мы соединили их узами брака. Пусть же таинство бескорыстной любви Христовой, которую мы празднуем этим причастием, преувеличит их любовь к тебе и друг к другу. Да будет заступником нашим Христос, Господь наш. Аминь. Вы объявили о своем согласии перед Церковью. Пусть же Господь в доброте своей скрепит ваше согласие и благословит вас обоих. Что соединил Господь, никому не разъединить. Аминь. Что ж, с огромным удовольствием и облегчением объявляю вас мужем и женой. Можете поцеловать друг друга. Позвольте впервые представить вам в качестве мужа и жены мистер и миссис Бен Эванс.
Спасибо. Я люблю тебя. I love you. Я люблю тебя.